I'm David Kester. I'm from Alaska and from University of Alaska in Fairbanks. And I'm here at the International Congress of Arctic Social Sciences. And this is Victoria Pietrasheva. She's from Kamchatka, and she's a senior scholar at the Pacific Ocean, the Kamchatka branch of the Pacific Ocean Geographical Institute in Petropavlovsk, Kamchatka. And we've worked together for over 20 years. Well, just 20 years as of this year, actually. И термины Камчатки — это один из самых древних народов на этой земле. История его более 10 тысяч лет. Itelmen people of Kamchatka are one of the most ancient peoples of the world, in a sense, that they've been in Kamchatka, it's thought, for 10,000 years. В прежней жизни итальмены себя называли детьми ворона Кутха. In earlier life, they were called the children of the raven Кутх, raven, mythological raven figure, Кутх. И вот есть такая книга «Камчатка, страна лосося». And this book is called «Камчатка, country of salmon». Land of salmon, I guess you could say. Ну, не только Камчатка является страной лосося. Это и Чукотка, это Аляска, Канада. То есть есть Северная Пацифика, где лосось — это огромнейшее богатство для тех стран, которые я сейчас перечислила. It's not only Kamchatka that's the land of salmon. There's Chukotka, there's Alaska, there's Canada, and it's very important all across the North Pacific for the peoples who live in the North. They've done three books: legends about salmon, и потом. Мы рисуем и думаем о лососе. And then a book called We Draw and We Think About Salmon. So it's children drawing and thinking about salmon. Эти книги очень интересные не только для детей, но и для тех, кто начинает ее листать, смотреть. И мы решили, что необходимо сохранить этнолингвистику о лососе, то есть название этих пород, обозначить на языках и тюменском, корякском, чукотском, юпиков, инуитов, тлинклитов, ну и других народов севера. So it's not just interesting for just children, they thought. So it's important to actually get something of the ethno-ecological knowledge of people and collect the linguistic information about salmon and for Koryak people, Chukchi people, Yupik people, Tlinkit people. И очень важно сохранить название вот этих лососевых пород: горбуши, киты, чевычи, кижучи, нерки, вот на этих языках, которые мы перечислили, а также сохранить для потомков вот эту анатомию лосося. Вот у нас как раз здесь изображен лосось и все части тела лосося. So it's important first to get all the names of the different types of salmon. So coho salmon, pink salmon, king salmon, which have different names even in English, and to find out those names for the different groups of people who use these use this resource and who enjoy salmon. And then there's all these different parts of the anatomy of the fish that we have in this book. It's all in Russian, but there's also all the Itelmen names that they want to. The next part of the project is to do the same in Itelmen names and then find them out for all the other languages, Tlinkit, Yupik, other Koryak, Chukchi, all across the North Pacific. Что почему что так много делать? Да. Почему только так много делать для по лососи? Ну, вы знаете, дело в том, что лососи тихоокеанские отличаются прежде всего тем, что он дикий лосось. So the primary thing to understand is that the salmon of the North Pacific is wild salmon. Он рождается в ручейках, в реках, в озерах Камчатки, а потом уплывает в океан, в Охотское море, в Берингово море. So it's
born in the rivers of Kamchatka, and then it goes out into the Bering Sea, the Sea of Ochotsk, the Pacific. И потом, нагулявшись, опять возвращается к себе домой. And then after traveling around and wandering around, she said, it comes back to the rivers in Kamchatka. Очень большой прессинг на лосося оказывает промышленный вылов лосося. And then there's a huge pressure from industrial fishing of salmon. И коренные люди севера все чаще и чаще замечают, что лосось становится гораздо меньше. Что он приходит в реки Камчатки не всегда здоровым, уже приобретая болезни. So there's a lot of pressure on the salmon from other sources, and they're coming into the rivers sick, actually. So there's illness and disease among the salmon. Ты беспокоишься, что загрязнение в океане, в море может повлиять или просто разрушить уклад жизни у аборигенов. Да, я думаю, что, конечно, потому что промышленное особенно освоение биоресурсов, вылов, беспредельный вылов лосося в прибрежной полосе, в реках Камчатки, это, конечно, очень пагубно сказывается на приходе лосося в следующий сезон. То есть его становится все меньше и меньше порой. Вот. Ну и, конечно, те катаклизмы, которые происходят из-за... На загрязнение. Да, конечно, они очень сказываются. И so she said, yeah, not just the pollution, but actually the overfishing. And then there's actually now in the rivers there are problems. And so those all have an influence on the fish. Тем более, что у лосося вообще очень много таких тоже поджидающих его. Допустим, медведь очень любит лосося. The salmon are also very important for others too, like the bears. Птицы любят лосося. The birds, actually are. It's important. They're an important Зверьки part of this. Зверьки любят лосося. А самая главная угроза, конечно, сам человек. But the greatest danger is to people. Потому что человек севера никогда не ловил беспредельно эту рыбу. Because people of the northern people never overfish the salmon. Он брал столько, сколько ему нужно, чтобы пропитать себя, свою семью обеспечить. Only took as much as they needed. Чтобы заготовить собакам на всю зиму. And to feed the dogs, but as much as they needed for themselves. И он никогда не будет вырезать всего лосося, особенно там, где его нерестилище, где его гнездовье. And they never would never have fished near where the spawning grounds were. That they never did in the past, and they never would have done like now, just taking out the salmon roe. Ну, я думаю, что здесь не только, может быть, обращение к тем, кто добывает нефть, газ, но особенно к тем, кто добывает золото, кто добывает платину, кто вгрызается в землю, а потом поднимает огромнейшие слои этой земли, и все это потом уходит в реки. И река начинает погибать. Прежде всего, я думаю, что если человек с детства уже будет задумываться о том, что лосось – это главное богатство на земле, он обязательно изменит свой менталитет, свой взгляд и не будет уничтожать это все беспредельно, как сейчас, вот, допустим, фирмы это делают, а он будет более бережно относиться и будет сохранять ту культуру, которая действительно могла выживать целыми тысячелетиями. Ведь просто поразительно. Человек севера создавал свой уклад тысячелетиями. И это не было для него экстремальным, не было для него такое суровое место для жизни, местом ужасным совершенно. Ты беспокоишься насчет будущего языка и культуры? Или у тебя есть
оптимизм? Я очень волнуюсь. Почему? Потому что язык, вот по определению даже Клода Леви-Стросса, это часть условия культуры народа. И сейчас многие народы становятся совсем малочисленными, а мой народ и тюменский народ, он тем более уже имеет в своей численности где-то не более 3000 человек. И людей, которые говорят на своем языке, осталось менее 30 человек. Yes, she worries very much about it. And she said, and she thinks about it in terms of the anthropologist Claude Lévi-Strauss, who said that language is an important part of culture. And so she's really worried because there's so few Itelman people. There are less than 3,000 now, and of those 3,000, there are less than 30 speakers of the language. Она мне как-то задала вопрос: а почему итальмены самым главным продуктом питания считают рыбу, а о рыбе почти нет никаких ни сказок, ни легенд, и даже осколочков мифа не осталось. And it's interesting why for Itelmans there's salmon is clearly the primary resource, primary food resource, and yet there's hardly any recorded myths or legends or any tales, songs. There's almost nothing. Я стала вспоминать те легенды, которые я знаю, я легенд очень много знаю. И говорю, ну, кутх на горбушах, это ворон, кутх плывет на горбушах. Потом опять стала вспоминать, опять говорю, ворон, кутх на горбушах. И вы знаете, и все. И больше ни одной легенды мы не вспомнили. She knows lots of legends. She's, you know, she has studied and actually heard lots when she was growing up. And she thought about it, and she thought about it. And there's this one about the raven kutch and the pink salmon, or the humpback. And then she thought about it some more, and she thought about it, and whoop, it's the raven kutch and the humpback. And that's it. That's the only one she could think of. Да, а потом пришло очень оптимистическое решение. Но коль нет этих легенд, значит, их надо сегодня создавать. And so, if there aren't any legends, they decided, well, the optimistic point of view is, it's time to create some. So that's how they got this idea to do the children's book, where the children would actually write stories, compose, draw pictures, and they wrote their own stories and their own pictures about how important, and that was how they would be able to come to understand how important it was. And she didn't say this, but there was actually a camp that they held. А река, ручей, озеро — это самые главные места для нерестилища. То есть это их родной дом, и его надо сохранить очень чистым. Ну, я хочу сказать, что лосось — это богатство не только для северного человека, а для всего человечества. Это очень полезный продукт. Это великолепнейшее удовольствие для рыбака, для рыболова. Недаром люди тратят огромнейшие деньги, чтобы попасть на рыбалку, чтобы посидеть с удочкой, чтобы посидеть со спиннингом, чтобы набраться колоссальной энергии у земли. А река, вода и лосось человеку доставляет и радость, и удовольствие, и колоссальное здоровье сохраняет.